ловлю. Вот на год не приходишь. Здесь немало людей, то мне помог, а рыбу раздаю. Если лов хорош, могу продать продукты, купить вообще котел. Какую-то часть пропьешь, какую-то часть долги покроешь. И так от пенсии к пенсии денешь. Женщина, которую я прочитал год, она нашла себе другого мужчину, очень красивая, официальное письмо мне написала, у меня должна была свадьба быть, мы или в санкт петербурге мы или в Египет хотели поехать, а мне минуты все разбили, блядь, опять, у меня, я три дня очень сильно напил, почти не вставал, крышу зашкалил. зашкаливал, я зачухал-то, я же эту хуйню построил для того, чтобы с ума не сойти. Потом клумбу немного переделаю под другие цветы. Я, я на, пробу там нарциссов посадил, я не знаю, как они называются. Поначалу было красиво, а их сейчас уже нету. Поэтому я тебе присматривал и светал. Mm. Очень большая надежда вот на вот этот парк. Лена, они сами по себе красивые. Солнце обожгло. Я их поливал два-три раза в месяц капитально. Обсапывал, следил за ним. Mm -hmm. Вроде выжил. Может один-два погиб. А новую рецепт заложить. По мне очень мало, собирать надо. А когда соберешь зимой, штурм, когда идет шторма, размывает пляж, песок. А тогда ты бегаешь за ним, хватаешь быстро на берег, складываешь кучу. Сейчас ко мне приходят быть конца, каждый а день, вчера приехали, вот сейчас ты пришел, потом там-то, там кого-то да, там, да, вот провожать, кого-то тогда встречать, кого-то возить вот вот дурдом, мы все бухаем, бухаем. Я уже курить даже начал. Вчера на горе это что На самом деле торпеды это делают в Питере. Это полевом. Их сюда привозили. Грузовиками, самолетами, поездами. Как секретный груз. А там было два корабля больших. У них днище открывают. Они выходили в море, там и там остреливали. Где что надо продавали, вооружали в другие страны. Тут был корешем в те времена. А Остальные ну, себе. Что-то так. Да. Потом две страны перелаялись. Да, я инструментальщик, у меня пятый разряд. Вот эту чинку, на счет патентов США. Один Советского Союза. Десять лет лучший организатор завода, лучший в мире. Мы и богом два завода были. Я во многих странах мира был. Мы часто поощряли. Я квартиру дыру 30 лет подарили. Иди исключение. Два автомобиля были. Все это все летело. Дети наши попали вот в эту пеню и испортились, потому что твои не будет, они не знают это гадость. -то. После перестройки начали все ворвать, люки начали ворвать, кабеля резать, выдергивали металл. Ни, зарплат, ни пенсии не было, ни цвета, ни газа, ни хуя, ни сигарет, ни водки. Люди озверели. Было такое время? Было. Тут по телевизору пивовые фильмы показывают, теперь типа, мексиканские там. Все есть, ничего делать на надо. Бабу начали пиндеть на надо. Мы-то работать, а где? Все устало. И пошло, кто-то стрелял, кто-то спился, кто в тюрьму сел. Я приручен еще советских времен дисциплины и порядка. Просто нынешняя молодежь, это, блядь, условно. Слово держать надо. Делать людям добро, оно само потом возвращается тебе тысячи крат. Видят, дыхающие раньше, еще в советских времен выкапывали огромные яму. И так и дали в остров, прикапывали там травой, всем чем угодно. А под конец землей рядом выкапывали следующее когда я взялся за эти плечи, я за один день только, помню, 110 мешков мусора выкопал, по пояс земли ушел. Работа, она всегда в радость. Это, это, же лучше, чем быть вором, проституткой, там, блядь, попрошайкой. Это работа, это гордость за поселок. Это, я первый один год как патриот работал. Тридцать с половиной тысяч мешков в бутерброд вывез в прошлом году, в плат. В этом году мне обещали деньги дать. Если не обманут, дадут. Оно мне не надо. Если же у меня по судебным делам не будет клеиться в мой квартирный вопрос, Без... я, скорее всего, в это все нахуй Мне здесь ничего не надо. Может, уеду в какую-то чужую страну навсегда.